Дождь стучит по крышам, словно мне назло. Ты опять не вышла, сделав западло. Целый день стоял я под дождем и мог, чтоб твое ебало я увидеть смог. Ты не пришла, и хуй с тобой, как будто нет другой такой. Мне не нужна любовь твоя, с другой счастлив буду я. Но если я тебя увижу вновь, я расшибу тебе ебало в кровь, чтоб не ебала ты мозги нам, пацанам. Я нашел другую, лучше, чем была. Думал, что с другою счастлив буду я. Но проходит месяц, вот прошел второй, и стою, как прежде.